Ми вітання, шановні телеглядачі. В ефірі гаряча лінія. Я Федір Бондар, і сьогодні гість нашої студії Олександр Жоржевич Жанжеруха, заступник Миколаївського міського голови. Я вас вітаю. день. Протягом найближчих 25 приблизно хвилин ми поговоримо. На ті теми, якими безпосередньо опікується наш гість. це в першу чергу міський транспорт та його діяльність. Отже, проблеми міського транспорту і як ці проблеми вирішуються, основна тема сьогоднішньої розмови. Ми готові приймати ваші дзвіночки за телефоном студії 76 92 42. Він періодично буде з'являтися на ваших екранах, як зараз. Отже, телефонуйте і майте на увазі, що часу не так багато. Александр Жужевич, э, ну в принципе э, городской транспорт, в первую очередь, проблемы, связанные с его функционированием, у нас в наших программах поднимаются довольно часто. И за последние недели, и в нашем ток-шоу контраргумент. Э, э, над чем непосредственно приходится работать сегодня, э, скажем так, вашим структурам, структурам, которые находятся в вашем ведении, и удается ли решать проблемы? Основная и самая главная задача, над которой работает исполком городского совета службы, в первую очередь управление транспортного комплекса, это обеспечение надлежащей эффективной работы общественного транспорта. Искоренение тех недостатков, тех нарушений, которые годами имели место. И на сегодняшний день, к сожалению, люди обращаются по этим фактам. Я должен ответить, что мы строим нашу работу в первую очередь на том, чтобы увеличить количество планового подвижного состава. То есть это как и наш городской электротранспорт коммунальный, так и те автомобильные пассажирские машины, которые, которыми работают перевозчики-предприниматели. На сегодняшний день планируется городом с учетом предусмотренных в бюджете 10 миллионов гривен, гривень приобретение 14 Троллейбусов больших, 12-метровых, чешского производства ТР-14. Троллейбусы эти не новые, троллейбусы, которые уже работали на маршрутах Чехии, Германии. Однако они в идеальном состоянии, они капитально отремонтировали. И по примеру наших городов Калехи, Харькова, и Ужгорода и Запорожья данные троллейбусы, я думаю, очень существенно бы поправили ситуацию на наших городских маршрутах. Кроме того, сейчас рассматривается инвестиционное предложение одной из компаний «Модуль М», которая предложила поставить в город Николаев 10 троллейбусов примерно такого же класса и 10 трамваев. То есть то, что нам тоже очень необходимо, поскольку трамваи пользуются в городе нас очень большим спросом. Тоже БУ и то и другое. Да, это трамваи тоже не новые, поскольку но здесь нам приходится выбирать. На сегодняшний день трамвай, наш, который производится в Украине тем же заводом «Летан», он стоит порядка 8-8,5 миллионов гривен. И трамвай в прекрасном состоянии, капитально отремонтированный, сверкающий, блестящий, мы их лично видели. Такой трамвай стоит порядка 500-600 тысяч гривен. То есть здесь, думаю, что здесь, конечно, необходимо, конечно, посоветовавшись с городской громадой, на какой-то период, лет 10-15, я думаю, даже до 20 спокойно эти транспортные средства отработают. Тем более есть все запасные части и все комплектующие, которые в случае необходимости можно будет поставить. Кроме того, мы провели в конце января месяца собеседование со всеми перевозчиками автомобильными, то есть те, которые имеют в своем пользовании автобусы. Вопрос был один. Готовы ли перевозчики в дальнейшем развиваться, готовы ли они предоставить городу качественную услугу, надлежащий транспорт, чтобы не было нареканий от наших горожан на неуют в автобусах, сиденья, которые не подлежат никакой критике, грязь и так далее, и так далее. Должен доложить, что из девяти предприятий, которые работают сегодня на перевозке в городе, три заявили о готовности дальнейшего развития, о готовности приобретения нового подвижного состава, и заявили о том, что у них имеются уже открытые кредитные линии, благодаря которым они могут приобретать новый подвижный состав. Задача стоит, что машины должны быть средней или большой вместимости. То есть нам необходимо уходить от маленьких машин, которые только запруживают наши магистрали, создают аварийные ситуации, дорожно-транспортные происшествия, и, естественно, мешают нашим горожанам нормально передвигаться по городу. Это уже буквально притчевый да, да, это необходимо решать. Кроме того, вот сейчас буквально с 14 числа на маршруты города тоже выйдет на Матвеевское направление и корабельный район Евро -Транс Сервис, у которого есть большие автобусы, 20 автобусов он имеет. Кроме того, в беседе с руководителем предприятия. Он изъявил намерение в дальнейшем проводить свое развитие и готов поставить в город еще порядка 30 больших автобусов. То есть мы будем смотреть на это качество, предоставляемые услуги, пусть участвуют конкурсы, которые будут проводиться. И, пожалуйста, я думаю, что горожане согласятся с таким предоставлением качественной услуги. Мы немножко вот сейчас забежали вперед, потому что коснулись вопросов, которые предполагаем немножко более плотно осветить позже. У меня возник вопрос в процессе вы говорили о том, что есть надежда, что будут новые троллейбусы, новые трамваи. То, что достаточно редко сейчас ходят в Николаеве, троллейбусы и трамваи, это только их нехватка, потому что, ну, в принципе, давно уже появилась конспирологическая часть, может быть, теория, что это результат определенного сговора между транспортниками и маршрутчиками, и электротрансом. То есть просто до определенного момента ходит трамвай, потом не ходит. Просто для того, чтобы не составлять конкуренцию маршрутным такси. Нет, это абсолютно не так. Я скажу, ну, во-первых, во всей Европе сейчас преимущество дается только электротранспорту, поскольку это транспорт, который бережет нашу экологию, в первую очередь. Ну, естественно, он удобен для наших горожан. К сожалению, у нас электротранспорта на сегодняшний день очень мало. У нас всего 32 троллейбуса хотя когда-то у нас их было порядка 90, и на сегодняшний 26 трамваев. Это, конечно, очень мало. Должен сказать, что предприятие бережно к ним относится. На протяжении суток, когда трамвай возвращается в парк ночью, Проводится обслуживание, то есть до утра каждый трамвай и троллейбус готовится к утреннему выходу на линию. Они не просто стоят в парке, скажем так, отдыхают. Понятно. Полностью идет проверка всех узлов, всех агрегатов, всей электроники для того, чтобы безопасно мог работать трамвай. Необходимо сказать, что само предприятие за средства, которые оно получает выручку от проезда горожан, только в прошлом году восстановили три троллейбуса и два трамвая. Да, это пришлось затратить на это порядка 200-300 тысяч на каждую единицу, однако они полностью переоборудовали, скажем, начиная с нуля, с каркаса, полностью восстановили транспортные средства. Извините, я вас переверю, Санжич, я понял, что конспирология в принципе ошибается, да. у нас есть звонок от нашего телезрителя, слушаем вас. Здравствуйте. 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 Прекратите издеваться над электротранспортом. Уберите сорок остановок. Через каждые сто 200 метров остановка. Что это за это же издевательство? Не успел набрать скорость, как по тормозам, двери туда-сюда. Ну вы, вы, тоже был я... какой-то электротранспорт. Ну, добры. Имеете, а Вы... то получает, как черепаха. Не спасибо за ответ. Не слышите. Хорошо, спасибо. Может быть, имеет отношение. Я спасибо, хотел да, спасибо за вопрос. Но я должен сказать, здесь, конечно, нужно подходить в комплексе, нужно советоваться с всеми нашими горожанами. Дело в том, что троллейбусные и трамвайные остановки, они не сегодня нами обозначены, не сегодня они родились. Так было удобно изначально, когда и город наш, скажем, и начинал развиваться, и в настоящее время Поэтому, если немножко нет неудобств, есть неудобства для определенной категории горожан, пожалуйста, давайте мы будем беседовать. Может, где-то вы правы, нужно сократить количество остановок на каком-то промежутке, отрезке пути. Давайте, если есть возможность, пожалуйста, обратитесь, либо перезвоните мне, пожалуйста, либо на телефон горячей линии, которые сейчас будут размещены, и мы эти вопросы с вами согласуем. Да, мы периодически будем показывать телефоны, по которым наши телезрители могут к вам обращаться даже не знаю насчет электротранспорта и длительности остановок аналогия возникает конечно со скоростным трамваем вот который в некоторых городах курсирует но это как бы местный поезд такой ми мини-поезд я не знаю насколько это в николаеве ну, может быть разница что... во-первых необходимо экспресс, готовить трамвайный путь для данного вида трамвая скоростной к сожалению тоже наши рельсошпальная шпальная решетка требует очень-очень серьезного внимания к себе, поскольку она значительно устарела, очень давно не производился замен рельсов там, где это необходимо. Поэтому все это, конечно, очень затратно, но решать это необходимо. Поэтому в этом году мы тоже предусматриваем определенные, пусть небольшие средства, но для того, чтобы можно было подремонтировать наши трамвайные пути, для того, чтобы безопасно мог двигаться наш трамвайчик. Ну и также контактная сеть, которая тоже очень затратна. И один километр медной контактной сети на сегодняшний день порядка 2 миллионов гривен стоит. То есть очень угу. серьезно. 76 92 42 телефон студии. Если у вас есть вопросы, ласка, телефонуйте и не гайте часу. Да. Вопрос, который тоже постоянно, в принципе, на слуху и скорее именно с отрицательным знаком, это перевозка льготных категорий пассажиров. Очень часто любой из нас, наверняка, наблюдал, как отказываются маршрутчики брать льготников, говоря правду или или не всегда правду, что у них уже занято льготное место. Кстати, вот напомните, сколько у них может быть Я льготных да, мест? Да. да и в принципе, как эта проблема решается? Действительно, это вопиющие факты. Не имеет права водитель никакого транспортного средства, ни маршрутки, ни большого автобуса, который останавливается на каждой остановке, отказать человеку льготной категории, пенсионеру, ветерану, который имеет льготу, вправе на безоплатный проезд. Это предписано законом Украины о бюджете. 37-я статья четко прописывает, что лица льготной категории перевозятся транспортными средствами, городским транспортным средством, которое работает в городе, без ограничения. И кроме того, водителям запрещено отказывать лицам в проезде. К сожалению, факты очень, очень скажем, распространены на сегодняшний день. Буквально вот с декабря месяца, месяц с общественностью, мы начали разбираться с этими фактами. Потому что я скажу, что как-то с годами все это укоренилось, и многие горе-водители посчитали себя здесь, ну, не знаю, какими-то верховными царями, наверное, и, находясь за рулем, он считает, что он имеет право вершить все, что угодно, и даже, извините, но глумиться над нашими ветеранами, пенсионерами, инвалидами Великой Отечественной войны. Поэтому вместе с общественными организациями, в частности, это и Лига инвалидов Николаевской области, это Центр анти антикоррупционных расследований, и организация СПАС, мы проводим проверки на маршрутах, по тем фактам жалоб, которые обращаются люди, каждую пятницу в Горы-Сполковни мы проводим рассмотрение этих фактов с привлечением руководителей предприятий, тех водителей, которые, извините, посмели так поступить в отношении лиц льготной категории, общественность и приглашаем средства массовой информации. И, кстати, буквально вот недели полторы назад мы проводили такое рассмотрение в городском совете ветеранов с приглашением председателей ветеранских организаций города, уважаемых ветеранов, пригласили всех руководителей предприятий. И, скажем так, мы там устроили показательное рассмотрение данных фактов. И очень неловко себя чувствовали и руководители и те лица, которые, как они сказали, не расслышали, громко, может, ответил, но, во всяком случае, отказали ветеранам в безоплатном льготном проезде. Поэтому я скажу, что жесточайшим образом мы будем и дальше в этом работать. Есть определенные сдвиги. Во всяком случае, уволено уже более 20 человек с маршрутов. И, кроме того, руководители предприятия предупреждены, что эти, если эти лица повторно будут приняты на работу, мы будем разбираться потом с ними. Если они не могут воспитать этого человека, и он систематически э, совершает такие проступки, он просто не может находиться за рулем, пусть ищет другую работу. Поэтому в этом плане мы продолжаем работать, еще раз повторюсь, в тесном контакте и с общественностью, и с журналистами, и с нашими ветеранскими организациями. Мы вот, говоря о льготных категориях, есть такая очень специфическая категория николаевцев, это школьники. І тому, як устроєна перевозка школьників школьним автобусом, був посвящений сюжет в одній з останніх програм «Контраргумент». Я пропоную ще раз подивитися цей сюжет і продовжувати. В місті Миколаєві шість шкіл, до яких здійснюється підвезення дітей. Номер 27, 29, 14, 40, 24 та 12. З міського бюджету виділяються гроші на оплату послуг перевізників. Минулого року міське управління освіти провели тендер, переможцями якого стали дві фірми Горянавто та пані Інтерфірма. Кожна отримала по три маршрути. До речі, єдиними заявниками на конкурс і переможцями вони стають не вперше. Сьогодні зранку наша знімальна група була на кінцевій зупинці маршруток в ракетному урочищі, звідки до 12-ї школи починає рух автобус. Згідно угоди, шкільний автобус має відходити від кінцевої зупинки тричі з інтервалом 16-17 хвилин. Першого разу він поїхав на півпорожній, рівно о 7.30. Заявлена кількість дітей, які потребують перевезення 123. Автобус має 41 місце. Згідно техніки безпеки, всі діти мають сидіти. Виходить, що необхідно подавати транспорт три рази, втім, і діти, і батьки кажуть, що автобус подається лише двічі. Ви щодня користуєтесь послугами автобусу шкільного? Так. Да. Да. І щодня він приходить вчасно? Да. Ну, да. Да, буває, іноді трохи позбавитися. А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви? Двічі або тричі він приходить сюди на зупинку вон, за вами? Він два рази приходить, перший і другий рейс у нас. Два рази ранком і два рази в обід. Ми доволі. У нас є, Шо, у нас їздить, що у нас взагалі є. Буде дуже погано, якщо його у нас заберуть, в світі <свідки> последних слухов, що це зупинять фінансування шкільних автобусів. Так, батьки задоволені. Цікаво, чи зміниться їх думка, якщо дізнаються, що водій не завжди дотримується правил дорожнього руху. Знаєте, ну так, от посеред дороги там дівчатку підібрав, і одразу їхав. Згідно угоди, о 7.46 водій мав знову стояти на зупинці. Другий автобус має відходити о 7.47. Як ми бачимо, автобус у розклад не вкладається. Ми з оператором ризикуючи стати місцеву визначну пам'ятку, провели на зупинці достатньо часу. Спілкувалися із водіями маршруток. Вони, щоправда, не на камеру. Також стверджують, що шкільний автобус приїздить лише двічі. Зараз на годинку 8.04. Автобус вдруге поїхав з цієї зупинки о 8.02, враховуючи те, що заняття у 12-й школі починаються о 8.30. Водій просто не встигне втретє провести дітей вчасно. Ми відслідкували ситуацію з підвезенням лише до однієї школи, а їх шість. Цілком можливо, що двох рейсів достатньо для перевезення всіх дітей до закладу, а в день – для повернення дітлахів додому. Але ж існує певна угода, згідно якої рейсів має бути. Три та рахунок виставлений фірмою-перевізником, запевняє, підприємство виконує зобов'язання у повному обсязі, тобто шість разів на день водій підвозить і забирає маленьких пасажирів. Не треба поглиблених знань математики, щоб порахувати, скільки грошей з міського бюджету уходить на лі. С одной стороны, может быть, ключевая фраза мамы о том, что мы рады, что он у нас есть, но, тем не менее, видите, есть проблемы. Да, вопрос очень серьезный. К сожалению, организация и контроль за перевозками по программе освита и школьный автобус не относятся к полномочиям управления транспорта и полкома городского совета. Данные вопросы возложены на управление образованием. Бюджетом предусмотрено в этом году миллион четыреста тысяч гривен для того, чтобы перевозчики, которые победили в конкурсе, который проводил управление образования, имели право работать. Однако здесь я думаю, что есть необходимость посотрудничать и сотрудникам госинспекции, со своей стороны мы готовы подключиться в плане безопасности детей, в плане своевременности прибытия транспортных средств. И думаю, что и управление образования Анна Ильинича тоже с удовольствием к этим вопросам подключится. Но, конечно, ключевую роль здесь должны играть руководители школ, директора школ. Это они должны контролировать, во сколько приходит автобус, как дети подъезжают, насколько обеспечена безопасность этих передвижений. Ну, естественно, я со своей стороны обращусь к сотрудникам ГАИ города и Укротрансинспекции, чтобы данные вопросы они со своей стороны тоже взяли на контроль. А что необходимо от нас, мы готовы оказать содействие. В плане школьных перевозок, хотел mm -hmm. бы еще сказать, что бюджетом города выделено на перевозку школьного всего, всех школьников города в электротранспорте 3 миллиона 600 тысяч в текущем году. В прошлом году было 3 миллиона, в текущем году 3 миллиона 600 000. Естественно, всех, конечно, школьников охватить трамвай и троллейбусом невозможно, поэтому и вот с этой целью по программе СВИТа и предусмотрено предоставление такой услуги, такой как школьный автобус, и выделяется под это средство. Необходимо также сказать, что если для перевозки льготного контингента ветеранов, пенсионеров данной категории, взрослых людей, компенсации государством имеются, то, к сожалению, на перевоз школьников данные обязанности возложены на местные советы. Поэтому вот таким образом они решаются, выделяются средства на перевозку наших детей. У нас еще одна, по крайней мере, тема остается, времени не так уже много. В общем, Вы уже упомянули mm. о недавно, в конце января прошедшем конкурсе перевозчиков очередном на городские маршруты. Есть у нас по этому поводу тоже видеосюжет. Сейчас его посмотрим, у нас, надеюсь, будет пару минут, чтобы прокомментировать ситуацию. Загалом на конкурс було виставлено 18 маршрутів у восьми напрямках. Замовлення на здійснення перевезень надали п'ять підприємств. До початку засідання комісії та відкриття конвертів заступник міського голови з питань транспорту, зв'язку та підприємництва Олександр Жанжеруха надав слово присутнім, адже на засідання зібрало ще мало жителів Матвіївки, які невдоволені роботою фірми перевізника Еталонсервіс та вимагали, аби перевізник негайно почав виконувати умови своїх зобов'язань. Перед пасажирами. «Поновити проїзд маршрутних таксомоторів по цілі приватного сектору Матерівки. Тобто по тому маршруту, який був, по самому селу. Також жителі Матвіївки просили зменшити інтервал перевезень до п'яти хвилин у час пік. А перший рейс у місто здійснювати без чверті шостої, аби люди мали змогу вчасно дістатися роботи та забезпечити рух автобусів у вечірній час. Мовляв, у після 21-ї години з Миколаєва, окрім таксі, у Матвіївку дістатись нічим, а також визначити графік руху пасажирського автотранспорту. когда стал перевозчик на маршрут, да, расписание было целый месяц, висело каждые 10 минут, через две недели расписание исчезло, маршрутки стали исчезать и на свое усмотрение, убрал 48-е потихонечку, убрал 54-ки, расписания нету, мы не можем контролировать. Никто не контролирует. Водитель стал, чи пив, сегодня, чи не пив. Встал, мовчки сел и поехал на том транспорте, который сегодня, даже никто не проверит. И почему сегодня такие вопросы? Да, люди зли. Когда сутками не ходит транспорт, он стоит у дворе у водителя. До полдесятого в вообще невозможно выехать. И вот мы сегодня стояли три маршрутки. Прошло, Куда мы, это? вот, с полдевятого. Мы на четвертую еле ели влезли. Заслухавши усі претензії та побажання, члени конкурсного комітету відкрили конверти. Після перегляду документації зазначили, що перевізники недобросовісно віднеслись до її оформлення. Олександр Жанжаруха зауважив, що дві фірми-перевізники внесли у перелік автобуси, ліцензії на перевезення яких не дійсні. Хоча ще влітку прокуратура і транспортна інспекція чітко вказувала саме на ці порушення. Також деякі фірми подали документи, які не відповідали вимогам конкурсу, наприклад. Клад, одна з умов конкурсу: використання автобусів з кількістю посадочних місць не менше 18. але перевізники пропонували автобуси, в яких лише 14 посадочних місць. Щодо комфортного перевезення людей з обмеженими можливостями, у претендентів також виникли проблеми. З'ясувалося, що майже всі конкурсанти технічно не готові перевозити людей у візку. Автобусы не приспособлены никак. И поэтому нарушаются наши права по законодательству для перевозки инвалидов. Вот такое предприятие, как ПИК, у которого очень много единиц транспорта, и ни одна из них не приспособленная для колясочников. И они, по сути дела, не имеют права вообще участвовать в конкурсе, как в таковом. И многие предприятия тоже. У результаті члени тендерного комітету, врахувавши ряд порушень умов надання тендерної документації, заслухавши невиразні пропозиції багатьох перевізників претендентів щодо плану роботи та забезпечення миколаївців і якісним обслуговуванням, а також нарікання громадян, проголосували. Відтак лише одна фірма претендент склала так званий тендерний іспит товариство з обмеженою відповідальністю Євротранстехсервіс. Саме ця фірма наступні п'ять років буде забезпечувати перевізників, перевезення пасажирів на маршруті 83, чотирьом іншим відмовили. Також саме Євротранстехсервіс до наступного конкурсу буде здійснювати перевезення пасажирів у Матвіївку за маршрутами номер 24 48 та 54. Адже нинішнього перевізника до конкурсу не допустили. А після збурень Матвіївців той і сам відмовився. Також заступник міського голови Олександр Женджеруха зобов'язав усіх перевізників до 1 березня встановити на транспортні засоби зйомні пандуси для перевезення людей з обмеженими можливостями. А до 1 квітня у кожному автобусі встановити систему gps навігації, щоб через єдину систему відслідковувати графік пересування громадського маршрутного транспорту. У нас буквально полторы минутки, да. Да, я хочу сказать, что конкурсный комитет справедливо, принципиально и жестко подошел к тем претендентам, которые, во-первых, подали свои документы неправильно, неверно, извратив многие данные, то есть недостоверные сведения были предоставлен. И кроме того, те замечания, которые вы слышали от людей, которые высказывали, прямо находясь в зале, а также результаты проверок, которые проводились. По данным предприятиям поэтому решение было единогласно принято не допустить данных перевозчиков учитывая нарушения которые они допускают ежедневно в городе и перевозчики предупреждены что э, при подготовке к следующему конкурсу, если будут иметь место недостоверные сведения, нарушения в подаче документов, нарушения в порядке предоставления услуг, то такие лица не будут допускаться к конкурсу вообще, и маршруты будут изыматься, передаваться тем предприятиям, которые могут качественно предоставлять услугу нашим горожанам. Спасибо. Могу только добавить, что, по крайней мере, кажется, что прошел этот конкурс достаточно демократично. Да, дякую за цю беседу, дякую всем, кто нас дивився. Побачимось Увидимся в эфире.